Привет всем! С вами Анатолий, как всегда, барыга печами из магазина Жарпарком. И сейчас будет обзор отличнейшего камина от Теплодара. Называется он Трио или Трио. Вот он. Пам-пам-пам. Камин этот очень высокотехнологичный. Скажу сразу. Сделан он из углеродистой стали, а в термонагруженных местах сделан из нержавейки. Сам он имеет облицовку из шамота внутри и имеет аж 3 стекла, поэтому он и называется Трио, то есть Трио. Ну вот. К нему идет коробочка, сундучок с сокровищами. Вот он. Я вот немножко почикал, посмотрел, что там внутри. Давайте сначала разберемся с внутренностями. Так. Вот оно. Пиратское золото. Значит, вот шамотные плиты. Для того, чтобы обложить внутреннюю часть топки, чтобы топка не прогорала и служила долго. Вот тут мы видим руководство по эксплуатации, он же паспорт изделия, он же гарантийный талон. Видим тут чугуневый колосник, а там внутри всякие рукоятки, ручки и прочая фурнитура. Вот. То есть вот такой вот комплект поставки, помимо самого камина. Давайте откроем паспорт изделия, почитаем, что тут пишут, что ж тут за коробка такая. Так. Технические характеристики. Объем отапливаемого помещения до 80 кубов. Ну, камин здоровый, а 80 кубов. Ну, посмотрим все, почему, разберемся. Наверное, потому что стекол много. Вес камина 93 килограмма, мощность 8 киловатт, габариты 970 на 440 на 610 миллиметров, материал экрана жиростойкая керамика, скорее всего шаттер Robex, диагональ двери 500, вот это вот 500. И диагональ боковых стекол по 400. Вот. Боковые стекла. Внешний диаметр дымохода 150. То есть 150. Так. Значит, вот так вот он выглядит. Вроде как бы коробочка, но на самом деле все намного сложнее. Значит, у данного агрегата есть две настройки, две рукояточки, которые дают некие настройки. Ну, во-первых, нижняя — это поддувало, то есть регулирует подачу воздуха внутрь топочной камеры. Чем шире открыта, тем ярче огонь. Чем более она прикрыта, тем более режим горения длительный, ну а огонь меньше. Значит, верхний рычаг — это также регулировка горения, но уже с верхней подачей воздуха. И это нужно для того, чтобы стекла не коптились. Вот оно. Так. Это ерунда, это для транспортировки нужно. Смотрим, что внутри. Вот такое вот стекло, посажено на рамку, неточечное крепление, виден шнур, то есть герметично. Вот через эту щель подается воздух, потоки воздуха, которые омывают это стекло, чтобы оно было прозрачным. Вот. Щель достаточно большая, туда пролезают пальцы. Давайте посмотрим, как сделаны изнутри другие стекла. То есть здесь тоже шнур, крепление уже на точку.
стекла выгнуты, то есть они не ровные, имеют такую цилиндрическую форму. Вот. Здесь будет лежать чугунный колосник, здесь шамотная плита, ну и здесь шамот проложен, то есть топка, хоть и не чугунная, но прослужит долго. Значит, еще здесь есть некие особенности. Это, вот, видите, здесь есть тоже пустоты, это щели для подачи воздуха. Таким образом, когда горит пламя, оно с одной стороны получает воздух отсюда, начинается горение здесь, и когда воздух идет сверху, он как бы осаживает пламя, и здесь все красиво клубится. То есть горение тут должно быть идеально красивым. Давайте залезем вниз, ляжем под камин, посмотрим, что здесь. Это место для хранения дров. И одновременно здесь идет подача воздуха. Вон они, пазухи, и по ним идет воздух вверх. Вот это зольный ящик. Большой, красивый, хороший. То есть здесь большое количество жиклеров, много точек подачи воздуха, и, повторю, для горения это просто супер. Мало этого, язык отбойника пламени, вот он сделан под скосом, под углом, так что пламя не идет в дымоход, то есть это не прямоточка, а очень все грамотно, красиво, ну, очень мне нравится этот камин. Посмотрим бок. Вот, видите, стекло изогнуто, и все красиво. Вот здесь выход дымохода на 150 диаметр. Он же является, это несколько отверстий, то есть вот первое, и вот как бы второе. И вот через эти вот щели идет горячий воздух. И я думаю, не стоит делать следующим образом, прямо вот сюда вставлять сэндвич. Таким образом вы просто закроете выход горячего воздуха. Здесь нужен сначала кусок голой трубы или там 90-градусный изгиб одноконтурный, или переходник здесь с трубы на сэндвич, а потом уже сэндвич, чтобы горячий воздух обогревал помещение. Ну и теперь конвекция. Почему камин большой, а всего 80 кубов берет? Потому что здесь конвектора щелевые очень маленькие. Вот они. С этой стороны щели, с той стороны такие же щели. И выход здесь, то есть потоки воздуха, они не такие мощные, скажем, как на бутакове или там на огонь батареи. То есть, ну, они меньше. Ну и плюс радиаторы. Это как на, не знаю, как кулеры у компьютеров или радиаторы на моторе. То есть здесь, вот здесь циркулирует воздух. Ну вот. Варочной поверхности здесь нету, просто поверхность. Но вот это даже не отопительный прибор. Я не могу сказать то, что для отопления дома это идеально. Нет, это идеально для красот на даче. Конечно же, он отопит 80 кубов, но ни о длительном горении речи не идет. Здесь идет речь в первую очередь о красоте, об эстетике. С точки зрения эстетики он потрясающий. Особо, если вы знаете его цену.
и цену на аналоги у импортных каминов. То есть я хотел бы перечислить еще раз. Плюсы – это красивое горение, которое обусловлено тем, что здесь много точек подачи воздуха внутрь камеры, сгорания, да, это раз. Во-вторых, это использование комбинированных материалов, как то углеродистая сталь, которая закрывается шамотными кирпичами для того, чтобы камин прослужил долго, так и нержавейка в местах термонагруженных. Плюс это большое количество стекла, с 3 сторон оно. И последний это ценник. Ценник весьма гуманный. Ну вот, в общем, вот такой вот агрегат. Очень мне нравится. Молодцы, теплодаровцы. Молодцы. Вот. Так что увидите, берите. А так, всегда в наличии в магазине Жарпарком. Доставим по всей России. В общем-то, выбирайте, смотрите, думайте, решайте. Вещь, однозначно вещь. С вами был Анатолий.